Більше року тому на сцену Херсонського обласного академічного театру імені Миколи Куліша підіймався президент Херсонської обласної організації Федерації боксу України Олександр Труднєв. На тодішній урочистій церемонії спортивний герой року херсонські функціонери від боксу отримали нагороду краща спортивна організація області. З тих пір все пішло лишень на краще. Підкорення Олександром Труднєвим чемпіонату Європи серед школярів в Ірландському Дубліні. Перемога знову-таки на чемпіонаті Європи та вже серед дорослих Огнеслава Іщенка. Без сумніву. Помітні боксерському загалу України успіхи Олега Зубенка, Мирослава Іщенка, Юліана Тимботова, Данила Ткача та ще низки херсонських бійців. І все це навіть менше ніж за рік. Гадаємо, важко не погодитися. Така статистика вражає минулого вікенду. Знімальна група спортивного тижня знову відвідала спеціалізовану залу боксу Херсонської з Дюшор. Привід був неабиякий вагомий. Після з'їзду Федерації боксу України звітів, а також переглядів виконаної роботи і досягнень регіональних федерацій, Херсонська обласна організація. Федерації боксу України була визнана кращою організацією серед представників регіонів другої групи, цебто серед міст та обласних центрів населенням до півмільйона жителів. Наш славетний боксерський край залишив позаду у боротьбі за найвищу нагороду: Миколаїв, Вінницю, Сімферополь. Відзначимо, що дана нагорода вперше була у стінах Херсонської здюшор, і як показують результати найпрогресивнішого виду спорту Херсона та області, не останній. Окрім цього, почесні відзнаки цього дня були вручені Олегу та Огнеславу Іщенкам. Олег Іщенко увидел десятку кращих тренеров украины сезону 2013. Огнеслав в числе кращих боксеров данной номинации. Прежде всего, это успех совокупный. Мы как бы находимся, наши фамилии, моя, сына, они находятся на поверхности, а дела других людей они как бы в тени. Ну, я просто вынужден об этом сказать, и я обязан об этом сказать, что... Прежде всего, это работа, совокупность многих людей. Это президент федерации нашей областной, Трутнев Александр Александрович. Потом вице-президент федерации бокса Украины, Мангер Владислав. Наш э, председатель спортивного общества «Спартак», который тоже немало делает, маломуш Александр Иванович. Ну, а мы уже как бы то звено, которое делает заключительную эту часть, совокупность работы уже видна на наших результатах это э, прежде всего как бы итоги за 2013 год э, вот когда я стал чемпионом европы и на протяжении всего пути со мной были люди рядом которые меня поддерживали помогали мне это э, мой отец мой тренер владислав николаевич мангер Сансанович Трутнев. вот э, то есть эти люди и вся наша херсонская федерация эти люди меня поддерживали и морально и материально, вот решали какие-то вопросы, то есть сделана была огромная совместная работа, вот за счет которой это вылилось вот в такой вот результат, который положительно отразится и на имидже Херсонской федерации бокса, ну и на моем личном и на моем тренере также. Найближчим часом у стінах з Дюшор пройде чемпіонат області серед юніорів. Трохи згодом відроджений турнір з боксу Пам'ять де бійці Херсонщини вшановуватимуть своїх колег, яких вже на жаль немає серед живих. На даний момент боксерські зали Херсона та області тренують своїх вихованців до відповідних змагань. Основна ж мета, яка є найпріоритетнішою на часі, це організація та проведення чемпіонату України серед школярів, який відбудеться у червні місяці в нашому обласному центрі. Хотілось би якраз. поздравить херсонских любителей бокса, поздравить жителей Херсона и области с тем, что все-таки по итоговой федерации в городе Киеве, которая проходилась украинская, херсонская областная федерация бокса заняла первое место по итогам этой федерации в Украине. Также хотелось бы очень отметить результаты тренера, который Олег Павлович Ищенко, который вошел в десятку лучших тренеров Украины. Также Хотелось бы поздравить спортсмена, это боксера Агнеслава Ищенко, который тоже вошел в десятку лучших боксеров Украины за 2013 год. В принципе, очень хороший результат, даже можно сказать, большой буквы хороший результат для Херсонской области, для всех. На сегодняшний день проводится очень большая работа и большим составом. Это и федерация, это и тренерский состав, который очень большое усилие прикладывает для результатов сегодняшних. Это и спортсмены. Буквально недавно, 21-23 февраля, проходил региональный чемпионат Украины по школьникам в городе Херсоне. То есть по результатам этого чемпионата наши 8 спортсменов э, сейчас приглашены на учебно-спортивную базу, где будут подготавливаться для чемпионата Украины. Это хороший результат. В ближайшее время, 14-16 марта, будет проходить э, чемпионат области Херсонской по юниорам, который, в принципе, тоже отберет лучших и подготовиться на чемпионат Украины спортсмены. Также Херсонская областная федерация бокса в последнее время вот проводит такую общественную работу. И вот последние такие моменты общественные, это вот возродили турнир, который называется «Память». Это тот турнир, который хотелось бы вспомнить о спортсменах-тренерах Херсонской области, которые внесли весомый вклад в развитие Херсонской области бокса. Всеукраинский турнир «Память» пройдет 21-23 марта в городе Херсоне на стадионе Спартак приглашаем всех любителей бокса, а также всех желающих принять участие, посмотреть, потому что все-таки ну, есть о чем вспомнить. У нас очень много выдающихся спортсменов и тренеров, которые очень Херсонскую область представляли всегда на высшем уровне. Хотелось бы поздравить всех женщин, всех с 8 марта, с Международным женским днем, пожелать любви, счастья, весны во всем. И еще добавить, что у нас в феврале проходил в Украине чемпионат Украины, и где наши две девушки-боксера заняли две бронзовых медали. Впервые за всю историю херсонского бокса. Всего самого хорошего хочу пожелать. И развиваться, двигаться вперед. Приглашаем всех участвовать в развитии и помогать в оздоровлении общества.